Переписка. В голове перед сном всегда появляются мысли, но мои к вечеру лишь усиливаются, потому что я полностью погружаюсь в себя, вспоминая прошлое. Свою сумасшедшую мать, сталкера, эту бывшую Чимина, что похитила меня и лишила последнего Тэхёна. Она наивно полагала, что если я живу среди роскоши и высшего общества, то могу делать, что хочу, могу жить в свое удовольствие. Но та девушка даже не задумывалась, насколько это мутно и отвратительно. Боже, как же я скучаю по тебе, Тэхён! Хочу все бросить, найти тебя и обнять. Но страх, что мне придется вернуться в этот высший свет, что общество будет осуждать и постоянно обсуждать в тени. А ты не знаешь о нашей крохе Юнми. А понравилась бы она тебе. А не сказал бы ты сделать аборт или же не вышвырнул бы. Я так до сих пор и не поняла, любил меня он или нет. Я пыталась понять тогда и до сих пор копаюсь в этом, тем самым пытаюсь успокоиться и забыться. За всеми этими мыслями вновь погружаюсь в сон, которого мне было очень мало. Ну что же, наши дорогие студенты. Полноватый мужчина в изношенном костюме стоял на трибуне и нервно теребил бумаги, по которым должен будет читать. В этом году наш университет делает шаг ближе. Благодаря вашим стараниям наших профессоров, университет вошел в десятку лучших, и было решено объединить наше высшее учебное заведение с другим, не менее перспективным заведением, едва ли не самым лучшим в этом стране. Я перестала вслушиваться после очередной фразы «Давайте вместе создадим прекрасное будущее». И поняла, что ничего интересного бы не пропустила, а могла спокойно дремать в подушку вместе с Юнми. Осматриваюсь и понимаю, что большая часть студентов разбита на кучки и не вслушивается. Однако первокурсники стоят напряженно, хоть и так понятно, что им нет никакого дела, ведь они новенькие. Собственно, мой интерес участвовать в жизни этого заведения не проснулся. Что ж, неубедительные речи, пустые слова и много воды. А сейчас мы с нашим новым партнером лично объявим о новой эпохе в жизни нашего скромного университета. Все замолчали и развернулись в сторону сцены, что очень удивило и напрягло. На сцену выходят весьма пожилые люди, один за другим, все в дорогих костюмах и деловых видом. В толпе внезапно послышался визг каких-то студенток, которые смотрели куда-то в конец этого бесконечного потока выходящих дорогих дядечек. На сцену поднимается последний партнер, от которого женская часть университета не могла оторвать глаз. А я просто растопырила глаза, тупо пялись и думая, что все это сон. На сцену поднялся Тэхён со своим отцом. Тэхён! Все такой же. Вспоминаю, что стою в первых рядах и мечтаю отойти назад, лишь бы он не заметил меня. Хорошо, что заинтересованные студентки при виде молодого наследника решили рассмотреть. И вскоре я стою позади всей этой кучки. Нужно срочно уйти. Оглядываюсь и понимаю, что выходы закрыты до окончания мероприятия. А также беды. Слишком тяжело дышать и больно смотреть на него. Тэхён стоит и делает вид, что очень внимательно слушает речь, не поворачивая голову в сторону визжащих девушек. Это и к лучшему. Он не увидит меня. Но так хочу, чтобы заметил. Чёртовы страхи снова в голове. О том, что он выгонит меня и с ребенком на руках. В том, что он даже не узнает меня. От этого слишком больно. Стою, замерев на месте, и слабо воспринимаю происходящее. Они что-то делают. Толпа хлопает, фотографирует, и все медленно начали направляться к выходу. А я все стою, смотря на одного человека. «Девушка, не поможете?» Профессор окликает меня, подзывая к каким-то коробкам. Я тут же несусь туда, осознавая, что просто стоять и смотреть на него. Сложно сказать, что я чувствую в этот момент. И счастье, и страх, если не заметит. Бегу, потому что трусиха.
Куда нести? За кулисы. Не оборачиваясь, лепечет та. Я просто направляюсь по ту сторону сцены, несу коробки, словно в бреду. Здесь так много коробок. Ставлю вроде бы в нужное место и повожу взгляд на часы. Надо уже бежать, а то Нари опоздает. Внезапно голоса и смех разносятся по всему коридору. Не думаю, что мне должно быть здесь продолжительное время. Прячу за коробками, шаги все ближе. Это были эти новые партнеры, которые шли вместе с представителями нашего университета и что-то бурно обсуждали. Шаги отдалялись, и вскоре настала тишина, которую прерывали звуки лишь лампы. Облегченно вздыхая, выхожу из укрытия, снося пару коробок. Блин, ну почему такая везучая? Быстро оглядываюсь и стараюсь вернуть все на свое место, но коробки падают, снова теряя равновесие. Тяжело вздыхаю и опускаюсь на корточки, собирая выпавшие бумаги. «Вам помочь?» Доносится до боли знакомый низкий бас, от которого из рук тут же выпадают какие-то материалы. Тэхён присаживается возле меня и начинает помогать, а я лишь беспомощно махаю головой, лишь бы прикрыть свое лицо. Слышится тяжелый вздох парня, а мне вдруг стало любопытно. Он всегда всем помогал. Понимаю, что ему надо идти. Я слегка касаюсь руками парня и показываю большим пальцем на выход. «Прогоняешь?» Слышится смешок, и Тэхён встает на ноги. «Справишься?» Я киваю головой, не оборачиваясь. «Ты рыбу проглотила или журналистка?» Его рука грубо хватает меня за запястье, отчего я встаю и пошатываюсь. Не могу смотреть на него. «Эй, я с кем говорю?» Щелкает он у лица, на что я лишь дергаюсь. Внезапно Тэхён касается меня и поднимает голову. Я зажмуриваюсь и затем замечаю. Начинаю часто моргать, поднимая глаза вверх. «Юна?» Парень слишком ошарашен. Он не может выговорить ни слова. Я смотрю в его глаза кофейного цвета. Такие родные, такие теплые. Шокированный взгляд осматривает меня с ног до головы. Руки касаются моих плеч и слегка поворачивают из стороны в сторону. «Юна, скажи что-нибудь!» Голос парня так привычно повысился. Всякий раз повышался, когда он злился и унижал меня. Хватает сил лишь слабо улыбнуться. Хочу смотреть на него, но перед глазами лишь мокрая пелена. Он касается моих щек и вытирает мокрые капли, слишком бережно и нежно касаясь меня. Хочу отойти и убежать. Не могу сказать и слова. Ожидание, узнавание ушло. Остался лишь страх. Мне нужно идти. Все, что могу выдать я. Разум полностью поглотил страх и все те мысли, которые каждый день в моей голове с того самого дня. «Юна, черт, где ты была? Я всю страну обыскал, пытаясь найти тебя. Почему ты уехала? Почему?» Он теребит меня, покачивая из стороны в сторону. «Тэхён, пусти! Зачем тебе все это?» Заикаюсь, хочу уйти. Ведь время поджимает, но парень лишь злобно сверлит меня взглядом. «Ну что за дура?» Тэхён нежно касается моих лопаток, притягивая к себе и крепко обнимая. Он держит, слишком сильно прижимая к себе, а я лишь неуверенно поднимаю руки и дергаю головой, упираясь лбом в его плечо. У меня нет больше сил бежать от происходящего. Мне надо на работу. В голове совершенно другие мысли. Хочу кричать от радости. Хочу сказать ему 3 заветных слова. Как скучала, мечтала написать все это время. «Юна!» — нежно шепчет он. «Юна, я тебя никуда не пущу!» «Что?» «Шмольница, показывай дорогу в свой дом. Я заберу тебя отсюда!» Серьезно говорит парень, на что я лишь выпрямляюсь и удивленно смотрю на него. Чужие губы нежно касаются моих. Тэхён больно давит на подбородок, заставляя приоткрыть рот. Он изучает мои десна и щекочет мой язык, сплетенный с ним. Я так хочу, но мне так страшно. Дыхание перестает хватать, хочу отстраниться. Мы тяжело дышим, соприкасаясь лбами. У обоих опущен взгляд и куча бесконечных мыслей в голове.
Не хотела тебе мешать. Шепчу я. Я не могу жить там. Пожалуйста, Тэхён. Я переехал на другой конец города. Все хорошо. Тэхён, я могу разрушить твою репутацию. Юна! От его крика я дергаюсь. Ну точно, дурочка. Тяжело вздыхает парень. Показывай дорогу. Шепчет он, обхватывая мою ладонь. Мы не спеша направляемся в сторону его машины. Для меня все это сон. Кажется, что я проснусь. Юна, не бойся ничего, прошу тебя. Я не знаю, что мне надо сделать, чтобы ты чувствовала себя хорошо. Я тебя никуда не отпущу. Тэхён за все время поездки ни разу не отпустил меня. То поглаживал ладонь, то обнимал, прикасался к талии. Для нас обоих эти 1,5 года были чем-то неприятным и странным. И когда, казалось, я смирилась со своей новой жизнью, когда только возобновила учебу, для Тэхёна, наверное, эти 1,5 года были временем забытия. Слишком безумны. Мы, не торопясь, подходим к моей захламленной двери. Я тяжело дышу, поворачивая замок. Я не могу сказать ему о Юнми. Надо сказать. Я знаю.